Здравствуйте. Хочу продолжить тему о вилках, ижевских вилках, не только ижевских. Это все относится и к Днепру относится, я потом все расскажу. Вот почему о стуках вилках. Почему стук вилки? Стук вилки. Мы разговариваем о стуке вилки, который идет при не сжимании вилки вверх, а наоборот, когда наезжаешь куда-то в яму, и вилка падает, и в это время происходит такой сильный стук, как будто вот прям вот кувалдой там стучат, аж прям вот руль еле удерживаешь. Вот. Ну, тише, сильнее, это не важно. Вот. Я уже, вернее, мы снимали уже это видео, потому что некоторые интересуются. Вот, мы снимали, у меня есть, который снимает племянница, девушка, так что вот такое дело, ребята. Вот. Почему я начал вот это дело? Некоторые начали писать в комментариях, ну, какие-то комментарии интересные, что на заводе дураки ставят пружины разных размеров, да там вообще надо все заварить, тогда стука не будет, и все. Ну, вот, я не знаю, ребят, вот пишут какие-то вот, ну, не знаю даже, вот. Я вообще критику, конечно, воспринимаю. Вот иногда что-то такое, раз кто-то начнет там как что-то такое выскажет, там небольшое там замечание, там пожелание, там или еще что-то. Я захожу на его, как это называется, вот на его вот эту аккаунт, да, вот видите, я вот этих вот иностранных слов немного знаю, не знаю особо, я как бы в возрасте. Вот на аккаунт захожу на аккаунт, открываю его видео, да, видео, да. Вот, и смотрю, да, действительно, человек там в своих видео рассказывает тоже все четко, грамотно, молодец. Вот я не буду рекламировать этих людей, потому что рекламой нельзя заниматься. Вот. Но очень многие снимают очень грамотные видео, профессиональные видео. Действительно, там вот все ясно, понятно, все объясняют. Молодцы, ребята. Вот видно, что люди... Ну, очень грамотный, еще повторюсь, очень грамотный. Вот. А это раз напишут какой-нибудь отзыв, вообще вот такой, что вот прям вот, ну, я не знаю, ребята, вот, захочу зайти на его аккаунт, посмотреть, что действительно у того человека есть. Вот. А у этого человека ничего нету. Просто там главная страница написана, и все нажимаешь, ничего нету. То есть он создает вот этот аккаунт для того, чтобы написать какую-то фигню, что ли. Ну, не знаю даже. Ну, я понимаю это. Я тоже это все понимаю. Я все это понимаю. Есть это два слова. Это Россия, детка. Это Россия, детка. Это наши люди. Без этих людей тоже нельзя. Но они тоже должны чем-то заниматься. Так что так. Не, ребята, я не против. Пожалуйста, пишите, пишите. Я все читаю. Все это, на все отзывы, как бы вот, всегда читаю. Там у меня тоже видео есть. Человек попросил в отзыве показать, как регулируется зажигание на еже. Сниму. Вот буду собирать тише, обязательно сниму. Но вот сейчас вот быстро так я тоже вот не могу там, например, раз и вот так что буду, обязательно выпущу. Вот тоже все четко. И некоторые говорят, вот ты долго, вот, например, там у тебя большие видео, долго там вот ты говоришь, ну, ребят, ну, не нравится, ну не слушайте, и, ну, пролистайте, да и все. Вот. Я просто такой человек, я общительный человек. Вот. И стараюсь в своих видео донести все вот, до малейшего вот этого, чтобы вот человеку было ясно, понятно, что он действительно, вот первое вот видео я по этим пружинам снял, да, я думаю, что я немножко неправильно снял, я там это просто объяснил без показаний, что надо, да, пружины отпиливать, не надо никакие там обратные ставить, еще что-то, просто вот отпиливать пружины. Сейчас я покажу, объясню вам, почему с завода делается это так. Есть, вот, и почему я понимаю, что, например, там просто на словах сказал человек, думаю, ну, сейчас я отпилю пружину, и потом мне что и выкинуть, у меня что, работать ничего не будет, все остальное. Сейчас вот аргументированно на примере вот этих пружин, на примере вилок, все покажу, чтобы было всем все ясно. Почему идет стук вилки. Так что. И всегда жду от вас, еще раз повторяюсь, жду от вас лайков, всех всевозможных комментариев, все остальное. Все. Если что-то я непонятно там говорю, напишите, позвоните. Вот все, что знаю, я отвечу, без всяких вопросов даже. Вот. Я не то, что вот это я выдумал, вот. У меня тоже там вот возник вопрос. Одно время у меня чисто случайно, скажу историю, возник вопрос. У меня племянник на моем мотоцикле
разворачивался и въехал соседу в гараж. Погнул вилку. Вот. Погнул вилку. Ну, погнул и погнул вилку. Что ж такое? Ну, что ж, пацаны есть пацаны. Что ж теперь, как по-русски сказать, что, обосраться и не жить, что ли? Ну, и ну, погнул. У меня была другая вилка. Я ее тоже снял с хорошего мотоцикла. Штрафстоянку там расформировали, мне позвонили, говорят, слушай, все вот эту, что на штрафстоянке, сдаем металлом, приезжай, открути, что тебе надо. Я приехал, ну там уже все было откручено, но на одном мотоцикле была хорошая вилка. Я снял эту вилку, опа, она, племянник мне согнул вилку, я достаю эту вилку, вставляю ее в мотоцикл, все закрутил, все нормально, все хорошо, маслом заправил, помыл, почистил, все, маслом заправил еще раз. Поехал, и, ребята, вы не представляете, у меня раз колесо на отбой вниз, как мне стукнет вилку, такой стук пошел, ё-моё. Я думаю, ну как и так вот, у меня вот такое все это произошло. Начал разбираться, вот не было такого случая, я бы не стал разбираться, вот. И думаю, что там, опять разобрал вилку, нет, все нормально, амортизаторы нормальные, все вот эти тяги, все остальное перемерил, все нормально. Ребята, разные пружины по длине. Я начал спрашивать у детков в то время, почему вот это все происходит там. Вот, один дедок мне тоже рассказал. У него, он на тяжелых мотоциклах, у него Урал. Вот, он говорит, я тоже, говорит, у меня вилка износилась, говорит. Я, говорит, снял изношенную вилку. У меня с Днепра почти новая вилка была. Я, говорит, тоже ее поставил с Днепра. Вот. И тоже поехал, у меня тоже раз вниз на отбой, и тоже стук такой, прям, ну, очень сильный стук. Тоже, говорит, начал разбираться, все остальное. Говорит, ну, это, говорит, было еще очень давно, там, и нигде не мог найти информацию. Говорит, чисто случайно в каком-то журнале, то ли мото какой-то, то ли за рулем, ну, я уже не помню, ребят, в каком-то журнале он нашел вот эти размеры, чисто случайно ему попались размеры вот этих ураловских, днепровских, и они тоже, оказывается, разные по длине. Почему разные по длине? Ребята, я вам объясню, почему разные по длине пружины. Вот. Почему они разные пружины? Я сейчас объясню вам. Потому что, ребята, это все зависит от веса мотоцикла. Вот если у вас мотоцикл с люлькой, завод ставит, вот смотрите, ребята, вот видите, вот две пружины. Это вот две ижевские пружины. Есть еще третья, я еще третью покажу, ребята. Очень интересная пружина вам. Вот это с завода ставится, вот короткая, вот видите, вот эта пружина. Это с завода ставится на одиночку. Вот, это на одиночку. Вот видите, это вот пружина, вот эта пружина. Вот видите, какой размер у нее? Больше, видите? Она как раз почти на 4 сантиметра, она больше. Я в том видео с вами сказал, ребята, режьте на 4, если у вас стучит вилка, отрезайте отрезной машинкой вот 4 сантиметра, и все, у вас вилка перестанет стучать. Все очень просто. Вот. Мне комментарии начали писать какие-то непонятные. Ну, не знаю, ладно, все. Это не я выдумал. И так же. А почему это вот делается? Я вам скажу, почему это делается. Потому что это вес. То есть люлька дает вес на, как бы она сбоку стоит, но она дает вес на переднюю эту вилку. И, кстати, даже на заднем амортизатор дает вес. Так что, почему вот эти вот амортизаторы заднижевские, регулируемые, это вот тоже для этого дела. То есть одиночка и с люлькой. То есть, если, например, сами понимаете, когда с люлькой их поднимает, она становится, не пробивает их. Вот. А когда без люльки они становятся очень жесткие. Их вот регулируют. Так что, ребят, вот такое дело. Также вот на тяжелых мотоциклах все то же самое. А скажут, а почему же тогда вот на тяжелых мотоциклах застучало, хотя это с люлькой, это тоже все с люлькой. Я скажу больше, скажу дальше. Это еще зависит от веса двигателя. То есть, если на Урале двигатель легче, то на Днепре двигатель тяжелее, ребята, тяжелее. И вот там тоже стоит днепровская пружина, она длиннее, то есть, и получается, что она длиннее, и она тоже стучит.
Вот, и этот дедок, он тоже раз укоротил, достал пружину ураловскую, укоротил по пружине ураловской, поставил, все, прекратил, весь звук прекратился. Вот смотрите, вот у меня два пера, то есть одно с одиночки, вот они, вот видите, это вот перья одинаковые, с левой, вот видите, это не то, что там левый, правый, это вот именно два левых, вот, одна пружина с этого, одна с этого. То есть, вот, пожалуйста, вам наглядно. Вот, наглядно показываю. Некоторые могут сказать, ребят, что эта вот пружина там села, там это вот длинная, растянутая или еще что-то. Не-не-не, ребята, там они практически не одинаковые. Да, иногда вот, просто когда у меня был, просто снимаешь две одинаковые пружины, слева и с правого пера, ставишь, а у них есть немножко разница. Нет, ребят, это просто вот с завода там допускается, там небольшой там разбег в длине пружины, вот, они не идеально ровные. И вот смотрите, если бы она была бы просевшая, вот я вот ставлю ее одинаково, вот видите, все вот эти вот пары, вот видите, вот эти все пары, они все вот одинаковые. То есть у них нету, например, там это, как, если бы она была просевшая, то бы она была бы, вот пары не совпадали, а у нее пара совпадает. Вот, это вот я вам рассказал, да, вот видите, рассказал. Это вот значит у нас получается что? Это получается у нас одиночка планета. Это у нас получается одиночка планета. Нет, ребята, извините, я путаю. Это у нас получается одиночка планета Юпитер. Вот эта вот планета Юпитер. Это у нас получается одиночка двухцилиндровая Юпитер. Вот этот вот. И дальше, ребят, вот еще дальше засада. Вот смотрите, какая интересная. А вот эта вот пружина, вот эта вот пружина. Видите? Вот видите, она покороче. Вот видите, насколько она вот немножко покороче. Это знаете, откуда пружина? Это пружина. Это пружина с планетой. Это вот развесовка по весу. Вот. Потому что я еще раз повторяюсь, про тяжелые мотоциклы говорил. Мы и про тяжелые, а это вот пружина с Юпитера. Опять же, почему? Планетовский двигатель легче, чем юпитеровский. Вот. Вот это вот ставят для вот того, чтобы вот вес в двигателях, еще по весу в двигателях уравнять. Так что, ребята, вот на пятых моделях, на четвертых, на пятых моделях идут вот такие вот пружины. Так что, ребята, если у вас вилка стучит, вот прям берите, вот она одиночная, вот с одиночки, берите, вот, слушай, кстати, сколько она интересная, это примерный размер, у меня здесь этого нету, подожди, весь вот с одиночки пружина должна быть. Вот, ну, здесь вот 49, ну, почти 50. Вот, ребята, вот 49, короче, ставьте, вот, видишь, да? Вот она, 49,5. 49, короче, пилите, 49 пилите, ставьте, если у вас вилка стучит, на выход, не на заход, а на выход, то вот надо вот поставить пружину вот такую вот на 49, все, отпилите, у вас проблем не будет. Вот, так что. Если вы ездите без коляски, вот. Если вы ездите с коляской, и у вас тоже стучит, то же самое, отпиливайте, вот, немножечко под эту. Так что вот на этом деле, все, я вот как бы все это дело объяснил. Так что уже прям вот визуально, наглядно, без всяких как бы вот вопросов. Так, и вот, чтобы там не говорили, что у него там, кроме вот этого, ну, мне по поселку там вот местные все вот пацаны, мужики носят там, вот, ну, помоги здесь. Это вот вилка не с какого-то китайца там, это вот с японца. Вилка с XR 250 попрыгун японский, вот. Ну, здесь вот поменять надо сальники, все остальное. Вот у него тоже пружины. То же самое, вот это вот пружинная, вот вся вот эта история. Вот тоже у него амортизатор. Вот про эту вилку я чисто вот думаю, дайте я посмотрю, как
люди относятся, вот не то, что относятся, как люди вот ремонтируют ее, как обслуживают эту вилку, все остальное. В принципе, я это все знаю, я не первый раз вот эти все вилки перебираю, все. Вот, и там по информации по этой вилке практически нету. Один мужик там очень грамотно объясняет, очень грамотно. Вот еще раз повторяюсь, вот действительно есть люди, которые очень грамотно объясняют там все. Единственное, что он не сказал, это как вот я критику воспринимаю, там вот, да, что-то такое недорасскажешь, все остальное, все. Вот, когда вот вставляют вот перо вниз, вставляют амортизатор вот сюда вот, и чтобы вот здесь вот закрутить, он, чтобы он не проворачивался, его держат вот таким вот ключом. Вот, он просто не сказал, что вот ключ, вот этот ключ, это обыкновенный свечной ключ, наш российский. Он хорошо подходит сюда. Он вставляется не как обычно сюда вот свеча там вставляется или там гайка какая-нибудь вставляется, открутить. Нет. А у него она работает наоборот. Вот наружная часть. Вот видите шестигранник где? Вот шестигранник. И он вставляется вот здесь. Вот все. Его держишь, просто придерживаешь. И здесь раз завернул. Все. Без него просто амортизатор крутится. Невозможно закрутить его снизу. Так что, ребят, вот такое вот дело. Все. Ну, как бы на этом видео заканчивается. Так что я все вроде бы объяснил. Все понятно, ясно, наглядно. Все. Всего хорошего. До свидания. Ни гвоздя, ни жезла. Ну, какие вопросы, еще раз повторяюсь. Звоните, спрашивайте. Все, что знаю, все расскажу. Всего хорошего. До свидания.